по матчу? Ну, что можно сказать? Провалили первый тайм в середине грубой обрезка, которая произошла, привела к нашему стандарту, к нашей то, что мы говорили, что команда играет очень за, счет длинных передач и за счет стандартов. Все, у команды больше не было моментов. Мы свои моменты, особенно второй тайм, состоялся у нас мужской разговор в раздевалке, полное преимущество, но у нас мяч не идет ворота. как не наш день сегодня. Так, за второй тайм, конечно, хорошо было. Моментами даже очень неплохо. То есть на Нитали видно было, что команда соперника играет просто на удержание счета, что ей удалось. В принципе, полное преимущество по всей игре сегодняшней, во всех компонентах. Единственное, что у нас хромало в первом тайме, это подбор мяча в центральной зоне. Вот это то, что у нас действительно хромало. З сожалению, ми свої моменти не использовали, які у нас були. Можна, Можно? тебе. Я, по-перше, хочу вас привітати з пошечним днем народження. Думав, що ваші футболісти вам зроблять подарунок, але ну, не вийшло, як кажуть, як ви сказали, на ваш день. Але в мене до вас буде кілька запитань. Ну, Кубкову групу зрозуміло, що ви їхали формально і грати. Мене цікавить питання. Я так дивлюся, ви вже у нас п'ятий тренер за цей рік. Відверто я вам скажу, я вам на 50%, тільки вірю, що ви можете зробити команду. Всі нам обіцяли, буде команда, треба час, проходило півроку, ну, розуміло, коли, коли команда входила. Це перше. І друге, я просто не розумію, чи можливо ви цього не знаєте. Ну як це можна робити команду? Ви головний тренер, претензії до вас, головний тренер команди. І помічники головного тренера, тренери там і так далі. Начальник команди і так і наші хлопці. Я це цього не розумію. Невже в Сумах, ви ж прекрасно розумієте, що в Сумах є хороші тренера, ви ж, мабуть, знаєте хто. І чому, наприклад, з команди тражового чемпіона області не береться жодного гравця? Невже там немає футболістів хороших? Я пропонував два роки тому ще рішен, чи рік назад, Максим, ставний. Ой, Максим Гаврат. Кажуть у клубі, та він не підходить, ми подивилися. Ну тоді я не знаю, ну, не вже ми будемо роками формувати збірну України першої ліги. Є тут такі граки, що вони годяться, я одразу говорю, видно було. Вони просто диво, що на полі сьогодні робив цей капітан команди, не було живей. Лебеденко що робив. Ну ви бачите, що так я емоційно, ну просто вже воно дістало це, розумієте? Останні роки ми тільки боремося за те, щоб вижити. Коли ми вже, можливо, вам удасться створити команду, можливо, ви приїхали, щоб зробити дійсно хорошу команду. Я це щиро бажаю, але ну, з яким підходом тут робиться, на своїх взагалі, по барабану. На нас в році в півроку був тренер сенер. Я вас, звісно, переб'ю, я не розумію, у нас йде монолог з вашої сторони, і ви задаєте питання, на который я буду отвечать. Вы меня собираете здесь учить или что? -то? не, нет, нет, не, нахожу... я просто вашу я... думку Я, думку, я быть, вам скажу свою думку Мне кажется, что если вы Так эмоционально реагируете То я вам хочу напомнить Ни один из вас нас не привитал Как вы говорите, что вы корреспонденты С, с перемогой у нафтовики Нафтоахтырки В этом дерби Где э... никогда не выигрывали Это раз Я правильно говорю? Ну, з вами я, правильно, я правильно кажу. Хорошо, так, да. если На сьогодні да. первая встреча офіційна. Да. Я по чому говорю, ну ніхто не привітав. А є прес, ви ж преси, ви ж преса. Для мене чоловік задає питання, але це не питання, а монолог з його сторони. Претензії до мене. Так я вам кажу. Я вам кажу, Великий Либановський казав, у якого я теж працював, що команда створюється три роки. І для того, щоб такі можливості, які були у Лодоновська зібрати кращих ігрок, ви не казали і не скажете, що там ігрок не київського Динамо, а ви скажіть, скільки там було ігроків Київського Динамо. А Насчет Гаврася, я вам теж скажу. Я його хотів, я його дивився. Ну є у нас президент, який сказав, що він мені потрібен. Ви не знаєте багато чого. Я його дивився, а мені хлопець сказав, що я, дивився я, я не ще не раз кажу, при чому тут танцебор, ви сказали за Гаврася. Чего я тогда сюда пришел? Я не понял. Я сам судист, товарищи. Ну так а что? А вы сами с собой разговариваете? Чего вы ко мне какие претензии? Да ну, я с претензии, у вас тоже. Да вы сейчас кричите. Вы нормально вести себя научитесь. Вы, я с вами беседую, разговариваю. А вы мне претензии, что мы будем бороться за... Кто вам сказал, что мы будем бороться за выживание? Ковас, Валилка, Вы знаете зарплаты? Какие? Какие там игроки? Ні, ну ви подождіть, молодой чоловік, давайте так, свою думку висказали, а я тепер я кажу, перейду до вас, а що зробила громада для того, щоб допомогти Свірському? Що зробила? А що зробила? А що є база? Ви скажіть, ви знаєте, де ми тренуємося? Якщо ви знаєте, що ж ви ці питання не піднімаєте? Там та не де ви піднімаєте? Ви претензія до мене, я не хочу з вами рвувати. Не не я... Ви кажете, що у нас гравців немає, і є у нас гравці. Чого ви выключили? Я вам зараз багато стисинки розкажу, що у вас волосы дибом станут. Ну так а що ви начинаєте мені тут розказувати? Мы погрязли, э, балакаем, а люди сидят и хотят послушать, как игра у нас полное преимущество было, извините, но мяч не шел в ворота. Так что теперь? За что ребят наказывают? А то, что вы не знаете, да, что команда, которая была с частью из местных игроков, когда я пришел, три человека было в команде перед сезоном. Три человека было в команде. Мы сделали результат один, мы сделали второй результат положительный. Никого, ничего. С Тверскому никто не помогает. Давайте эти вопросы поднимать. Почему э, не городские власти, не область? А вы знаете, что какие вопросы нам выставили за э, поле сюда, за стадион? И благодаря людям на переговорах порешали хоть как-то как эти моменты. А сколько вопросов еще надо и по форме, и по экипировке? А вы мне говорите, что все местные здесь работают, в руководстве работают все местные. В чем, в чем проблема? Ни одного человека я не уволил. Но тот, кто будет балластом, он не будет. Будет жесткая конкуренция, я имею в виду футболистов. Здесь проходного двора не будет. Или вы хотите посмотреть тот футбол, чтобы мы стояли в штрафной, как Кремень, два, два тайма у себя дома? Вы этого хотите? Но я такой футбол не приемлю, Стоять два тайма своей штрафной. до ненасти один шаг. Команда сегодня проиграла, забей пенальти, второй гол забей. И вы бы другие вопросы задавали. Вот человек кивает, и вы бы другие вопросы задавали. А если вы не знаете положение дел, а если знаете и молчите, какие вы же туда корреспонденты для суда? И вы думаете, что я буду молчать, вы мне будете тут рассказывать, как что. Все знают, как тренировать, все, да, но почему-то я же не пишу на вашем месте, да, то, что можно писать, вычеркнуть, а то, что нельзя. Или вы думаете, я не знаю, как это все делается. А вы попробуйте создать механизм живой из 50 человек, которые бы как единомышленники думали, то, что я хочу, чтобы эти же местные люди, которые здесь в управлении работали, думали по-новому и строили команду по-новому. Я перелопатил уже всю Сумскую область, что вы мне рассказываете. Если вы не знаете сначала, изначально, подойдите у меня спросите, потому что у нас будет с вами разговор короткий. Больше я вам скажу, я вам, корреспонденту, как лично вам, беседовать с вами не буду. Нужно задавать профессиональные вопросы, и вы получите профессиональные ответы. Извините. Можно, да, да пожалуйста. Небольшая ремарочка по поводу мы знаем, как помогает область, и как помогает Вы город, но есть тоже небольшое замечание. Профессиональный футбольный клуб Сумы не является ни муниципальным, ни городским предприятием, ни областным, поэтому ну, очень тонкий вопрос. Вы правы. Очень тонкий вопрос о том, должна ли область и город выделять вот это. Ну, Вы правы абсолютно. Совком... Чего бы мне хотелось, о. чтобы сели с президентом, с нашим со Сферский? Руководство города, области, вот, обсудили момент. Ну, вот у нас я это, бы поприсутствовал, если бы это... пригласили бы меня, Да, да это, это, это да. То есть этот вопрос неоднократно поднимался. Вот, э, вот здесь написано, вот здесь написано, вот на табличке, да? да. Вот. О том, что муниципальный футбольный клуб «Кремниев» является муниципальным футбольным клубом. Это депутаты сели, подняли, и у меня вопросов нет. Но когда поднималось до вас скажем так, не будем называть это попорядниками, mm -hmm. а просто поднимались вопросы, нам город не помогает. Ну, давайте быть честными. На каком основании город должен помогать частной фирме? Нет, я же не за это говорю. Я хотел... Это я просто, хотел... Просто, просто расставить... Я хотел бы, чтобы нет, просто это все объединилось. Просто, вот, да, когда они, а, Мы тоже хотим, чтобы это добили. Теперь просто давайте... С Поэтому с... давайте совместно... Судим Сузенкову в полемике просто один вопрос появился: да? да? а, Кто должен был бить, бить пенальти? 11 метровые, ребята сказали, назначат сами. То есть должен был буш? Да. Еще в раздевалке. Все. У меня вопросы. Спасибо, ребята. Спасибо. Постаньте.